Берем сначала укропу, потом кошачью жопу. 25 картошек, 17 мандавошек. Ведро воды и хуй туды. Охапку дров и плов готов. Давай по новой, Миша, все хуйня. Поехали. Рассказывай. Что, по новой? Да, давай. Я что, прям кисть, что ли? Да давай быстрее. Берем сначала укропа, потом кошачью жопу. 3 напитника телячьих, бычий хуй и 2 собачьих. Потом берем мылатки, мочу от старой бабки. 25 картошек, 17 мандавошек. Ведро воды и хуй туды. Охапку дров и плов готов. Вот такая залупа. Давай. Я просто похлопаю.